На сьогоднішній день скорочено більше 200 вакансій. О, звільнено приказом директора 57 осіб приблизно робітників. О, ну майже всі це підземної групи, основної групи, яка на сьогоднішній день підтримує виконання плану. Уже є порушення охорони праці цієї наднормові. О, і в подальшому це була наднормова праця робітників, щоб виконати план. Ми неодноразово зверталися до директора, до генерального директора, дати нам розрахунки. Але цих розрахунків так по сьогоднішній день ніхто й не бачив. Я думаю, що їх немає цих розрахунків. О, робітників було вчора вивільнено. Це все як вплине. Я не зможу за там, ну, пів години за час прийти по всім забоям. Люди будуть приступати до роботи самі, тобто будуть приступати без допуску до роботи. Це буде порушення охорони праці. Более 50 человек работников шахты были уволены согласно приказа генерального директора Возгока, еще январского приказа, в связи с сокращением объемов добычи, сокращение целых комплексов, которые у нас были, блочно-подземные вычелачивания. Причина, которая аргументируется этими всеми приказами, она в общем-то одна. Это то, что на сегодня, на этот год, НКРЕК, вы знаете, эта комиссия, установила в тариф на энергатом стоимость нашей продукции, закисилки урана или концентрат природного урана, как мы говорим, в размере 75 долларов. Хотя еще... В прошлом году это было порядка 112 долларов, позапрошлый 122, а раньше еще даже было. 1 августа 2018 года проект приняла решение о формировании стоимости урона в размере 75 долларов, что для нашего предприятия является ну, заведомо убыточной ценой, в связи с тем, что в среднем себестоимость производства записи и описи составляет в целом по комбинату 107 долларов, а непосредственно по нашему подразделению в шахте 140 долларов. 18-й год шахта в принципе сработала с большими убытками и в девятнадцатом году имея такую цену реализации урана, фактически наше подразделение ну, находится на грани остановки, банкротства и убыточности. Руководство комбината приняло решение принять все исчерпывающие меры по уменьшению стоимости, по оптимизации производства и отказа от отработки нерентабельных месторождений. Людям, в принципе, были предложены все имеющиеся в наличии вакансии, которые есть на сегодняшний день, как на нашем подразделении, так и на подразделениях Восточного Вагу. На нашем подразделении сегодня свободными осталось 20 вакансий. При желании человека остаться в рамках Восточного Ока на любом из структурных подразделений, то есть это желание удовлетворяется на сегодняшний день без либо каких ограничений и либо каких препятствий.